Всем привет! Сегодня я просто тупо хотела показать это платье. Выглядит неплохо, я его недавно нашла у себя в заваленных. Ну, мне очень нравится. Я буду его использовать для стоячек и для других пэтшопов. Нашла я его в этой коробке, да. Именно в этой коробке, да. Там я нашла два платья. Только одно платье вот такое вот было, а другое слишком большеватое. Ну, впрочем, всем пока. Это платье вы будете видеть часто в моих видео.